Добрый день, уважаемые коллеги. Разрешите сегодня представить вашему вниманию информацию о федеральной программе «Ты предприниматель». Вообще надо сказать, что эта программа является одним из ключевых проектов Российского центра содействия молодежному предпринимательству. На сегодняшний день она по России не новой считается, она реализуется более чем в 50 регионах. В этом году в Республике Саха-Якутия она будет реализована под патронатом Министерства инвестиционного развития и предпринимательства нашей республики, которое является уполномоченным органом. Бизнес-школа же является оператором этой программы. Именно этим и объясняется наше присутствие здесь с моим коллегой. То есть мы операторы данной программы. Кроме этого, я хочу сказать, что на протяжении уже многих лет, более чем 10 лет, Министерство предпринимательства и как преемник Министерства инвестиционного развития и предпринимательства реализует межведомственные большие проекты как с Министерством образования и науки республики, так и с Министерством по делам молодежи и семейной политики. В частности, мы пропагандируем раннее обучение предпринимательству. То есть в нашей республике, я просто хочу напомнить вам, что вот по этому учебному пособию авторы местные, обучаются более чем 50% школьников и студентов средних профессиональных образовательных учреждений в нашей республике. Кроме этого, у нас очень активно, это нас выгодно отличает, у нас очень активно реализуется проект по ранней регистрации школьников. То есть дети по законодательству, достигшие 14-летнего возраста, они имеют право и возможность зарегистрироваться в качестве индивидуальных предпринимателей, то есть полноценных субъектов малого и среднего бизнеса. Также, согласие родителей, они могут и осуществлять эту деятельность под патронатом взрослых людей. Вот такого опыта в других регионах нет. И только у нас в республике буквально 3 образовательных учреждения сделали прорыв, сделали шаг вперед и открыли на базе своих общеобразовательных школ бизнес-инкубаторы для школьников. То есть дети переводятся на индивидуальный учебный план, так, чтобы они могли и осуществлять учебную деятельность, и вести свой бизнес. И вот одна из таких школ, первопроходцы, это средняя общеобразовательная школа имени Ларионова, Мегино-Кангаласский район. И вторая школа, лидер, это Деринская школа, средняя общеобразовательная Чурапчинского улуса. В городе Якутске это направление представляет 21-я школа. Вот там уже есть фактически зарегистрированные реальные бизнесы, которые ведут дети, достигшие 14-летнего возраста. Поэтому нам очень легко, в общем-то, сейчас реализовывать и федеральный проект, потому что почва уже к этому подготовлена. Вот в чем заключается основная задача этого проекта, о котором мы сегодня рассказываем. Это приобщение к идее предпринимательства как к жизненной позиции. То есть мы с вами, взрослые люди, прекрасно понимаем, что учить гораздо проще, чем переучивать. И я это абсолютно точно знаю, как кандидат педагогических наук. Именно поэтому мы на молодежь делаем ставку для того, чтобы через несколько лет мы имели очень хороший пул опытных, грамотных предпринимателей, которые ведут свой бизнес, совершая как можно меньше ошибок. Вот для этого данный проект и реализуется в нашей республике, в частности, в этом году. Что представляет из себя эта программа? Первый шаг – это нужно зарегистрироваться. Вы увидите сейчас на экране ресурсы, через которые это можно сделать. Есть 2 способа. Я сейчас обращаюсь, естественно, ко всем молодым людям, которые считают, что им полезен будет данный проект. Этот проект поможет им сделать шаг вперед в деле открытия своего бизнеса. К концу этого года планируется, что почти 2000 человек будут участниками этой программы. Сейчас ведется регистрация. Вы понимаете, что количество мест ограничено, всего 2000 человек. Для нашей республики это не так много. Поэтому я призываю вас поторопиться. Несмотря на то, что стоят летние жаркие дни, все-таки мобильно это сделать прежде всего для себя, потому что это очень полезно и очень выгодно. Кроме этого, хотела бы сосредоточиться в нескольких словах, сказать о тех мероприятиях, которые вас ждут, тех, кто зарегистрируется. Прежде всего, предполагается проведение игровых и тренинговых мероприятий, образовательных курсов, конкурсов для старшеклассников в возрасте от 14 до 17 лет.
Проведение информационной кампании, она уже идет, по сути дела, направленной на вовлечение молодежи в предпринимательскую деятельность. Проведение регионального этапа всероссийского конкурса «Молодой предприниматель». Мы об этом чуть позже скажем. Отбор молодых людей, имеющих способности к занятию предпринимательской деятельности. То есть даже если вы зарегистрировались на этих ресурсах, то не факт, что вы можете попасть в эту программу. То есть будет произведено тестирование, и мы определим, есть у вас такие склонности или нет. Что, в принципе, тоже полезно знать каждому человеку. Кроме этого, организация обучения физических лиц в возрасте до 30 лет, то есть это уже взрослые люди, зачастую ведущие даже свой бизнес могут включиться в этот проект. И эта образовательная программа, абсолютно бесплатная для вас, она начнется с осени текущего года. Кроме этого, проведение конкурсов бизнес-проектов, оказание консультационных услуг, обеспечение участия в межнациональных, общероссийских и международных мероприятиях, направленных на поддержку и развитие молодежного предпринимательства. Кроме этого, мероприятия по наставничеству. Вот на данный момент, что уже сделано, в двух словах хотелось бы сказать. То есть уже проведены игровые тренинговые мероприятия для старших классов. Более 250 человек включились в данный проект. Вы видите фотоотчет по этому поводу. Кроме этого, информационные встречи с потенциальными участниками тоже проводились всю весну и начало лета. Была проведена квест-игра «Бизнес-десант». Очень интересно, она прошла, это уже были и действующие предприниматели, и только начинающие. Своей смекалкой, с минимальными ресурсами нужно было заработать максимальное количество денег. То есть проявлялась смекалка и определялись победители этого квеста. Очень неплохо показали себя наши молодые предприниматели. И кроме этого, уважаемые коллеги, ежемесячно мы на федеральных ресурсах размещаем информацию о наших молодых предпринимателях. Действительно молодых и успешных. Вот я сейчас попросила бы техническое сопровождение показать нам 2 ролика, они буквально минутные, чтобы вы оценили уровень наших молодых предпринимателей. А те, кто хочет, чтобы о них сняли подобные ролики, позвонили нам, заявили, все контакты мы сегодня сообщим в конце нашего эфира. Дело в том, что таких предпринимателей очень много, но они зачастую бывают достаточно либо загружены работой, либо достаточно скромны относительно оценки своих способностей. Вот если мы готовы посмотреть первый ролик, пожалуйста. Это зачастую люди, которые ведут не один вид деятельности, а в нескольких ипостасях выступают, поэтому бывает интересно. Предпринимательской деятельностью я занимаюсь с 2013 года. Я сделала свой первый проект в прошлом году, полнометражный фильм, называется «Истемии. Охота на принца». Это такая романтическая комедия. Второй мой проект Fresh Nails, ногтевая студия, такое новое атмосферное место в городе Якутске. В данное время у меня сейчас работает 8 человек. Мы еще планируем расширяться, открывать второй филиал. Мы продаем не просто покрытие лаком, мы продаем именно некую атмосферу. Я очень благодарна проекту «Бизнес-наставничество», которое дало мне, можно сказать, наставника в лице Татьяны Александровны Тымыровой. Это очень хороший человек, который меня поддерживает и который в меня верит больше, чем я в себя. Мне 29 лет, я предприниматель. В настоящее время я работаю сразу в нескольких отраслях экономики. Это строительство, экономика, образование и обеспечение безопасности. В нашей организации в данное время работает более 40 сотрудников охранной организации. Среди наших клиентов крупных, допустим, есть Алмаз-Аргенбанк, Тагин-Дархан, торговый центр ЦУМ, Аквариум. Особенно гордимся мы нашими сотрудниками. Наши сотрудники в количестве 6 человек удостоились государственных наград, вновь образованного органа исполнительной власти Росгвардии. Они работают и трудятся в Алмаз-Аргенбанке, обеспечивают безопасность нашего регионального государственного банка. Предприниматель – это созидатель, который ищет всегда возможности. Предприниматель – очень гибкий человек. Он всегда может построиться под современную реальность. Он может найти возможность там, где ее, казалось бы, и нету. Вот такие молодые, креативные, предприимчивые люди, очень красивые. И зрители, которые сейчас видят эти ролики, наверняка подумали, что почему бы и не я мог быть
третьим, четвертым, пятым участникам. Буквально уже завтра эти 2 ролика будут в Москве размещены на федеральном уровне. Как здорово, что есть программы, есть люди, которые двигают бизнес молодых людей и дают ему зеленый свет. Поэтому воспользоваться этой возможностью обязательно нужно. Это как раз будет ваша предпринимательская компетентность. Ну и, конечно, к самому ключевому моменту, уважаемые коллеги, Министерство по делам молодежи и семейной политики совместно с Министерством инвестиционного развития и предпринимательства в этом году реализует одно из ключевых мероприятий этой программы. Это отборочный этап всероссийского конкурса, который пройдет осенью в Москве. И вот в рамках «Синергии Севера» вы слышали о том, что мы стартуем очень скоро, начинаем уже 26 числа в местности Артадайду. Традиционно собираются молодые люди с палатками, живут и ночуют там 4 дня, бесплатно учатся, общаются друг с другом, расширяют сферу контактов и рынки сбыта таким образом. И в последний день этого проекта «Синергия Севера» будет отборочный этап на всероссийский конкурс по предпринимательству. Участники молодые люди с 14 до 30 лет включительно. Поэтому кто еще не подал заявку, но чувствует, что способен сделать прорыв в своей профессиональной жизни, обращайтесь, пишите. Об этом более подробно мы еще сегодня скажем. 27 июня будут проведены тренинги по программам корпорации МСП, малого и среднего предпринимательства. Это уникальные программы, которые вы сможете посетить и обучиться тоже абсолютно бесплатно. Это генерация бизнес-идей. Будет презентован и вас научат работать с порталом бизнес-навигатором. То есть это уникальный интернет-ресурс, где каждый предприниматель может оценить свою идею, попробовать, будет она работать в перспективе или нет. Это тот ресурс, который позволяет найти в Якутске, либо в Чурапчинском, либо в Кобяйском улусе то место, где выгодно открывать бизнес. То помещение, которое может быть вам сдано в аренду. Поможет вам найти опытных людей, которые будут с вами в одной команде реализовывать ваш бизнес-проект. И многое-многое другое. То есть этот ресурс нужно узнать, нужно зарегистрироваться и там, и об этом всем вам расскажут наши преподаватели в рамках «Синергии Севера». Это будет 27 числа. Поэтому тоже надо этим обязательно воспользоваться. Ну и проектное управление. То есть очень важно уметь управлять, иметь не только бизнес-идеи, но и управлять своим проектом. Поэтому вот такие 3 образовательные программы абсолютно четко каждый из вас может пройти, если успеет подать заявку на «Синергию Севера» 2017 года. Ну и последний день, 30-го, я уже сказала, будет конкурс, будет финальный отбор. Сейчас на данный момент уже более 50 заявок подано. Но вот о их качестве и о том, на что стоит обращать внимание, расскажет мой коллега, не просто коллега, этот человек входит официально в оргкомитет, в состав оргкомитета, возглавляет этот оргкомитет Андросов Александр Николаевич. Он председателем является, это заместитель министра инвестиционного развития и предпринимательства. И на что стоит обратить внимание, Мирослав Николаевич, какого уровня заявки сейчас поступают и можно ли еще изменить ситуацию? Пожалуйста. Добрый день. Итак, региональный этап всероссийского конкурса «Молодой предприниматель России». Как вы уже поняли, это мероприятие организовано специально для молодых предпринимателей. Под молодежным предпринимательством понимается, что осуществление физическими лицами в возрасте до 30 лет включительно, юридическими лицами в уставном складочном капитале которого доля, принадлежащая лицам в возрасте до 30 лет включительно, составляет не менее 50%. Вот. Эти люди имеют право участвовать в конкурсе. Ограничений по срокам регистрации не существует, поэтому, в принципе, в самом начале Наталья Альбертовна не даст соврать. У нас были некоторые сомнительные моменты, когда вот в 2017 году человек зарегистрированный, вроде бы только молодой, опытный, и подает заявку. И у них есть возможность даже показать себя, по крайней мере, получить некую такую экспертную оценку. Итак, номинации
какие будут на данном конкурсе. Открытие года, производство года, работодатель года, социальный бизнес года и специальный приз будет организован, который называется «Личный вклад года». Итак, какие же требования к участникам по номинациям? Первая номинация – «Открытие года». Новый бизнес, направление, то есть под новым бизнесом понимается как открытый только вновь вид деятельности или направление, то есть действующий предприниматель при своем осуществлении своего вида деятельности какое-то направление дополнительно открывает. Следующий – сервис или новое бизнес-решение на рынке. Следующий критерий – эффективная бизнес-деятельность. Под этим мы подразумеваем разницу между среднемесячной суммой выручки за 2 последних финансовых года и среднемесячной суммой расходов за 2 последних финансовых года, выраженные в рублях, превышает 100 тысяч рублей. Здесь мы связывались по данному критерию с представителями Росмолодежи и уточняли по данному критерию. Здесь подразумевается, так как по критерию самого положения есть такое условие, что нет ограничений по регистрации, здесь 2 года мы будем считать условным. Характерно будет для участников, скорее всего, указывать ежемесячные доходы для того, чтобы подтвердить некие вот эти цифры. Следующий критерий – это эффективная модель организации бизнеса, под которым подразумевается организация финансового учета, маркетинговая стратегия, управление персоналом и все. Да? Следующая номинация у нас производство года. Здесь участники данной номинации допускаются в соответствии с данными АКВЭД. То есть, если у них вид деятельности в самом названии, да, есть слово «производство», соответственно, они могут претендовать. Данные участники будут в последующем оцениваться членами жюри на основании общих критериев, о которых я скажу чуть позже. Следующая номинация – «Работодатель года». Оценка осуществляется также по 3 критериям. Количество работников по состоянию на первое число первого месяца квартала, в котором проходит конкурс по сравнению с аналогичным показателем. Здесь мы тоже уточнялись по данному критерию. Здесь характерно будет, скажем так, положительная динамика по увеличению количества работников, и этого, в принципе, должно быть достаточно. То есть неважно, сколько у тебя работников, главное, чтобы была динамика. То есть в прошлом году было 5, а сейчас 8, вы уже имеете положительную динамику. Поэтому не комплексуйте те, у кого наемных работников мало. Не сравнивайте себя с другими людьми, сравнивайте себя вчера и себя сегодня. Здесь также надо отметить, скажем так, по уровню будут отличаться микробизнес, малый бизнес, средний бизнес. То есть один человек для микробизнеса – это уже большой шаг, нежели чем по сравнению с средним бизнесом. Следующий критерий – это средний уровень заработной платы работников по состоянию на первое число первого месяца квартала. Здесь опять-таки критерии мы уточняли. Здесь выигрышным будет смотреться тот работодатель, который оплачивает больше заработной платы, нежели чем другой конкурсант. Хотя здесь по условию, если слушают нас люди, которые уже подавали заявку, обратите, пожалуйста, внимание, что здесь есть такое понятие, как с аналогичным показателем по Республике Саха-Якутия и по Российской Федерации. То есть этот показатель мы делаем условным, и здесь участники будут сравниваться только между собой. Ну, то есть, если у нас заработная плата по республике порядка 39 тысяч, да, идет, то мы не делаем привязку к этой цифре, а просто смотрим на среднюю заработную плату по учреждению самого конкурсанта. Все. Также следующий критерий по данной номинации, напоминаю, это работодатель года, это дополнительный, кроме обязательного, социальный пакет. Например, это может быть оплата мобильной связи, проезда, организация питания, выплате материальной помощи или другие виды оказания помощи, дополнение плюса, бонуса к социальному пакету. Следующая номинация у нас называется «Социальный бизнес года». Здесь есть конкретный перечень тех видов деятельности, которые могут претендовать на данную номинацию. Цитирую. «Деятельность в области вовлечения в социально активную деятельность и обеспечения занятостью лиц, нуждающихся в социальном сопровождении».
первая категория. Вторая – деятельность в области обслуживания лиц, нуждающихся в социальном сопровождении. Третье – деятельность в сфере государственно-частного партнерства в области разработки и производства технических средств реабилитации инвалидов, оказания реабилитационных услуг, подбора и обучения пользованию технических средств реабилитации для инвалидов. Четвертое – деятельность в области физической культуры и массового вида спорта для лиц, нуждающихся в социальном сопровождении. Следующий – деятельность в области дополнительного образования детей. Дополнительное образование в городе Якутске и вообще в целом в республике очень хорошо представлено, поэтому поступивших заявок больше в этой номинации из этого направления деятельности. И деятельность в области культурно-просветительской деятельности. Следующий, данная номинация будет оцениваться по 3 также критериям. Это обоснованность актуальности для Республики Саха-Якутия. Следующий – это достигнутый социальный эффект. Следующий – соответствие целей деятельности приоритетным направлениям социально-экономического развития Российской Федерации. В целом от участников мы уже, как уже Наталья Альбертовна говорила, получили более 50 заявок. К сожалению, можно констатировать, что наши конкурсанты не совсем правильно заполняют, по крайней мере, невыгодно для своего, скажем так, участия презентуют свои плюсы. Например, вот эти все критерии, вроде бы каждому участнику была именная рассылка на электронную почту, смс-сообщениями и так далее, но то ли это нехватка чего? Неумение высветить свои выигрышные стороны, потому что, зная многих предпринимателей лично, четко понимая, что это социально значимый бизнес ведет человек, прочитав его заявку, мы этого не видим. К сожалению, у нас нет поводов принять ее, взять ее за основу и выпустить финал. То есть, уважаемые друзья, уважаемые коллеги, постарайтесь посмотреть на свой бизнес с разных точек зрения. И если уж вы заявляетесь на номинацию «Социальный бизнес», выпячивайте именно эту сторону. Если вы идете на работодателя года, делайте упор на свою кадровую политику. То есть не нужно просто машинально отвечать на те вопросы анкеты, которые представлены. Постарайтесь оценить ее с позиции членов жюри. По большому счету для этого и делаем. И еще у меня одно обращение. Дело в том, что у нас не все территории представили своих конкурсантов. Уже даже пошло обращение за подписью заместителя председателя правительства в адрес глав муниципальных образований о том, что необходимо от каждой территории все-таки продумать и просмотреть, кто может представить там тот или иной УЛУС. Но у нас многие сказали, что у нас таких ярких предпринимателей нет. В это поверить очень сложно, согласитесь. Поэтому, если у нас не работает административный рычаг, я так думаю, что нужно это делать просто заинтересованным людям, неравнодушным к развитию нашей республики и в целом к социально-экономическому ее развитию. Поэтому говорите, сообщайте телефоны. Ярослав Николаевич, по каким контактам будут с нами люди связываться? Да, у меня еще дополнение. Конечно. В самом конце, контакты чтобы... скажите. Да. Контакты. На сегодняшний момент регистрация проходит на официальном сайте «Ты предприниматель» программа, которую вы сейчас видите, и там есть вкладка «Основные мероприятия». Если вы проходите по этой вкладке, идет прямая ссылка на сайт Росмолодежи, и где вы проходите регистрацию. Дополнительно мы участникам рассылаем, скажем, приложение номер 1 называется, да, регистрационная форма участника, вот про которую мы говорили, она установленная образца для всех номинаций, где прописываются все аспекты по каждой номинации, и, к сожалению, как уже вот говорили, некоторые участники, заполняя ее, не обращают внимания по своей номинации в выгодные моменты. Дополнительно по конкурсу, да, он будет оцениваться еще дополнительно жюри уже на финале. Сроки я сейчас вам покажу, которые у нас будут. То есть, получается, из всех претендентов, которые подали заявки и прошли техническую экспертизу, будут отбираться всего-навсего 4 лучших проекта, по одному в каждой номинации. И эти 4 человека будут иметь возможность в Москве осенью этого года представлять Республику Саха-Якутия. Свой родной УЛУС.
и продвинуть свой проект, свой бизнес, что является очень важным для каждого. Члены жюри будут оценивать по следующим критериям. Предпринимательская инициатива, управленческие способности, инновационный подход, социальная значимость бизнеса, финансовые показатели, конкурентоспособность и перспективность бизнеса, максимальная итоговая оценка, по которому будет составлять 100 баллов, то есть, соответственно, по каждому критерию максимальную оценку могут получить в количестве 10 баллов. В принципе, у нас все. Если есть вопросы, мы на них с удовольствием ответим. И номер телефона может быть, да? На всякий случай. Да, мой телефон 7914 110 37 32. Меня зовут, напоминаю, Мирослав Афанасьев. Я, в общем, ответственный за прием заявок и его Член оргкомитета. рассмотрение. Здесь еще есть момент по регистрации. Есть так называемая автоматизированная система Росмолодежи, через которую необходимо пройти регистрацию. То есть дополнительно, у нас люди не понимают ситуацию регистрации с энергией Севера и регистрация на конкурсе «Ты предприниматель». Некоторые считают, что зарегистрировавшись с энергией Севера, они уже автоматически становятся участниками конкурса и, соответственно, наоборот. Поэтому здесь хотел бы обратить внимание, что регистрация с энергией – это одно, и второе, для участия в конкурсе необходимо зарегистрироваться, подать форму заявку уже другую, которую вот мы показывали molpred14.ru сайт. Но если будут вопросы, надо звонить, уточнять. Потому что времени осталось очень мало, мы уже в цейтноте. Спасибо. Вопросы есть? Да, конечно. Добрый вечер. Прошу прощения. Добрый вечер. Яся. Меня зовут Артемий Грошев. И у меня такой вопрос. Как вы видите среднестатистического участника вашей программы? И что можете рассказать об этом поподробнее? Среднестатистический участник программы – это человек в возрасте от 14 до 30 лет. Что следует из положения конкурса? Это человек амбициозный, это человек, которого не устраивает реальность, который хочет большего, который не боится преград, человек, который использует все свои возможности себе во благо. Вот примерно такой человек, который умеет схватить жар-птицу за хвост и удачу тоже. Я бы, может быть, дополнил, что это человек, который способен выйти из зоны собственного комфорта. Да, предприниматель конечно. таковыми должен быть, в принципе. Да. Возрастная категория какая? От 14 до 30 включительно, причем на момент всероссийского конкурса, это осень текущего года, ему должно быть 30, а не 31. И у нас еще есть один нюанс, кстати, да, мы же говорим, нижняя планка 14, да, лет, поэтому вот сейчас абсолютно точно знаю, что в раздумьях находятся молодые люди из школьного бизнес-инкубатора, о котором я говорила, это Мегино-Кангаласский район, там есть девушки, которые уже ведут активно бизнес, и, возможно, даже они станут участниками этого конкурса. Ну, по крайней мере, это будет первая проба пера, они попробуют себя во взрослом конкурсе, в большом, всероссийском, даже если у нас не очень будет звездный результат, но это будет очень хороший положительный опыт для них. А по поступающим заявкам уже какую-то статистику можете сделать? Ну вот, например, там 26 лет участникам там, может быть, преобладает или что-то в этом роде. Наверное, Мирослав Николаевич сможет, да? Да, Усредненно. Да, конечно. Конкретно по возрасту мы вот будем учитывать, наверное, уже с завтрашнего дня начнем делать, но у нас есть следующая статистика. Всего более 50 работ, из них поступило из улусов, да, 16 заявок, то есть практически из у нас 36 половина Всего 16, представлено. то есть очень низкий показатель. Но при этом некоторые улусы заблаговременно забивают уже по 2, по 3, по 4 места, что уменьшает шансы позже вступающим, скажем так, улусам, районам представлять своих участников.
Следующий город Якутск представлен в количестве от 11. Также представляют своих участников, например, бизнес-инкубатор своих резидентов, технопарк своих резидентов, как уже говорили, школьный бизнес-инкубатор в количестве 2, технопарк 1 пока, там некоторые решают вопрос, и резиденты бизнес-инкубатора 4 человека. Так. Ну и средний возраст, я скажу по своему опыту, потому что общалась практически с каждым по телефону, на грани фола, почти вот 30-31. Ну, то есть вот То есть уже зрелые, состоявшиеся участники. Да, зрелые, состоявшиеся люди, которым есть что показать, есть что сказать, и которые уже, можно сказать, состоялись в бизнесе. Вот меньше тех, кому 21, 22. То есть эти люди, как правило, мы только заинтересованы в том, чтобы узнать что-то новое, не более того, но презентовать себя пока как еще думаете, с касается. чем это связано? Почему так мало молодых участников именно? Ну, конечно, связано с результатами бизнеса. Конечно, хочется показать, что я молодой, перспективный, у меня очень большое количество работников, но человек в 17-18 лет очень сложно справиться с этой задачей и выплачивать там 2-3 миллиона, только идущие на фонд заработной платы также. Поэтому, конечно, связано с тем, что срок регистрации был совсем недавним, и поэтому людям еще очень сложно набрать эти обороты. Бизнес – это большой труд, это очень серьезный труд, труд, который не имеет рабочего дня, это труд, который и день, и ночь продолжается. Ведь именно эти люди делают нашу с вами жизнь лучше, ярче, более доступной. Спасибо за содержательный ответ. Спасибо вам за вопрос. Да, добрый вечер. Добрый. Газета «Якутия», Георгий Татаринов. Вот можете рассказать какие-то интересные проекты, необычные, на ваш взгляд? Вот. Ну, можно, наверное, даже не называя имен, да, просто сказать, какая тематика была. Ну вот, допустим, девушка выступала в первом ролике, у нее так бизнес построен на покраске ногтей, что Спасибо. такое. И какой-нибудь, ну, именно наш колорит якутский есть? Какая-то изюминка? Спасибо. Ну, начну с последнего, по поводу национального. Да, представлен пошив одежды, например, в национальном стиле, который будет принимать в номинации как социальный бизнес, потому что там в большей степени культурное просвещение представлено, и она подпадает под эту категорию. Дополнительно интересным является вот то, что упомянули. Эта история, в принципе, скажем так, давняя молодая девушка решила, окончив свою вуз, в ГИК точнее, да, снять кино. И она рассказывает такую ситуацию, что вот она стучалась во все двери, пыталась что-то сделать. И она достучалась, надо сказать. То есть девушка собрала достаточно неплохой бюджет для фильма, она его сняла, он был успешный, он был в прокате. Но кроме этого, как предприимчивая бизнес-леди, она понимает, что строить бизнес только на кино очень сложно. Поэтому она параллельно открыла, это любимое дело, а для жизни и для поддержки своего звездного проекта она открыла вот такую фреш-студию, насколько я понимаю, для того, чтобы обеспечить себе и безбедную жизнь и заниматься тоже любимым делом. То есть, как правило, не побоюсь этого слова, молодой предприниматель, он многонаправленный, он многостаночник. Потом второй предприниматель, Дмитрий, который был, кстати, именно этот молодой человек будет возглавлять смену молодежного предпринимательства на Синергии Севера. Вот. У него тоже бизнес не в одной плоскости, он занимается очень многими вещами. То есть сейчас вот лицо молодого предпринимателя, он не занимается чем-то одним. Это не дело всей его жизни. Он очень разносторонний, и он старается быть гибким. То есть если сейчас на волне ногтевой сервис, то мы открываем именно эту студию. Буквально года через 2 наверняка в этом отпадет какая-то необходимость. Я думаю, что Валентина перепрофилируется и будет заниматься какими-то другими вещами. Понимаете? То есть очень интересные молодые люди, и основное их качество – это мобильность. Есть проекты по дополнительному образованию детей, которые немножко иначе смотрят именно этот вид деятельности и осуществляют в городе Якутске
такую деятельность. Дополнительно есть еще производство консервированных продуктов, но там ноу-хау, связанное с упаковкой. Сельское хозяйство также представлено на данном конкурсе. Ну, в общем, одним словом, очень много интересных проектов, которые, я думаю, что стоит двигать на российский уровень. Спасибо.